Здравствуйте! Я приветствую на своем канале Дамские секреты. Я хочу предоставить одно средство от кашля. Этим средством я использовала для своих детей. Итак, нам нужно что? Средняя небольшая луковица. Так, сахар столовой ложкой, 2 чайные ложки. Итак, начинаем. Значит, режем луковицу на кубики. Желательно мелко режем. Итак, мы порезали. Так, и вот такую мисочку мы накладываем в эту мисочку всю луковицу. Так, и что мы делаем дальше? Мы берем сахар. Конечно, это средство можно делать на ночь. Покрываем мы луковицу, 2 чайные ложечки нам хватит. Так, вот, посмотрите, у нас все, луковица вся покрыта. Так, и оставляем, например, на ночь. И, значит, должен выделиться сироп. У меня уже заготовочка есть. Заготовочку, вот видите, выделился сироп. Вот этим сиропом можно поить детей. Я вот, когда у меня ребенок заболевает, я вот даю чайную ложечку. Вот. Где-то от 7 лет можно давать чайную ложечку, а до 7 лет, от 3 лет до 7 где-то десертную ложечку. И 3 раза в день. Очень прекрасное средство от кашля, от любого типа кашля, от мокрого и сухого кашля. Все, спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал.